Множество легенд сложено про казахские музыкальные инструменты. Одна из них рассказывает о появлении флейты, издававшей поистине магические звуки. История эта произошла в далекие времена, когда страной правил великий царь Ескендыр Зулкарнайн. Легенда гласит, что на голове у царя было 2 рога, и чтобы никто не видел их, царь прятал свой секрет в густой шевелюре. Когда волосы на голове отрастали, царь приказывал найти ему парикмахера, который сможет его подстричь. А чтобы тайна оставалась нераскрытой, сразу после стрижки парикмахера казнили. В один из дней к царю в качестве парикмахера привели молодого человека. Парень знал, что его ждет неминуемая смерть. И тогда, сразу после стрижки, молодой человек взмолился и сказал, что ему еще слишком мало лет, и что царь своими руками погубит ребенка. Но если он его отпустит, этот секрет останется с ним навечно. Царь сжалился и заточил молодого парикмахера в глубокой яме, где его никто не сможет найти. Однажды, глядя на тростник, мальчик услышал, как он издает на ветру прекрасные звуки. Взяв тростник в руки, он сделал флейту. Звуки разнеслись на всю округу, и его спасли. Так появилась Сыбызгы. Hi everybody. My name is Johnny Gaz. I'm from India, Mumbai. I'm a musician. Всем привет, меня зовут Джонни Гезлер, я из Индии, Мумбай. Я музыкант, и я приехал за вдохновением от казахской народной музыки и инструментов. And yes. Hello. Привет, Серик. Как дела? Выспался? Да. Ага. Готов сегодня к новым приключениям? Да, я готов. Все, хорошо. Где ты стоишь? На углу. Сейчас я подъеду. Отлично, жду. Давай. Привет всем, меня зовут Серик Нурмолдаев, я участник фольклорно-этнографического ансамбля «Туран», и с сегодняшнего дня я буду помогать Джонни обрести его вдохновение. Ну что, поехали? Как дела? Классно. Едем. Я не скажу, куда мы едем, потому что мы едем в одно удивительное место. Для Джонни это сюрприз, поэтому для вас оно должно быть тоже сюрпризом. У него для меня сюрприз. Джонни прям в предвкушении. Столько часов уже едем, и он уже не знает, он уже не может сидеть на одном месте. Бесконечно спрашивает, куда мы. И... Как это назвать-то? Это интрига целая. It's intriguing, actually. Прежде чем показать тебе всю красоту и рассказать, дальше продолжить нашу экскурсию, я думаю, нам нужно будет подкрепиться. Пойдем. Ну, как тебе местность? Красиво. Степи увидел? Да. Красивые места. То, что я сегодня тебе покажу, таких мест точно нету. Я никогда не был в каньоне. Это будет сюрприз. Я тебе обещал сюрприз, значит, будет сюрприз, Джонни. Отлично, я очень жду. Ты говорил о вдохновении, о том, что ты хочешь вдохновиться музыкой. Я думаю, сочетание природы, музыка прозвучит еще лучше. Поэтому сегодняшняя такая экскурсия маленькая для этого и предназначена наша. Давай попробуешь манты. Хорошо, давай. Это мясо, это тесто. А попить, наверное, индийский чай. Да, чаю. Вот, Джонни, помимо мант я еще заказал сорпу. Здесь ты видишь бульон, а также, как всегда, мясо. Хорошо, мясо – это всегда хорошо. Попробуй. Да, попробую. А вот и наши манты пришли. Манты. Манты. Раз. Yeah, maybe That's some tasty. chicken there. Дай-ка суп попробую сейчас. It's very nice.
Что же, они подкрепились? Да, спасибо большое. Тебе понравилось? Очень понравилось. Это как раз вот чисто настоящая такая, скажем так, еда, которая готовится в ауле. Все очень натурально. Поехали. Удивительно. Как будто я на Диком Западе. Ковбойские фильмы вспоминаются? Точно? Дикий-дикий Запад. Вот они, Джонни, сказочные места. Склоны высокие. Да. Здесь, смотри, здесь очень много пещер. И как раз таки эти пещеры, ветер извлекает очень интересные такие звуки. Пещеры могут издавать звуки? Да, мы сейчас попробуем их услышать. Давай посмотрим, что вот здесь. Ты хочешь, чтобы мы остановились здесь? Да. Окей. Сейчас мы прямо рядом с кораблем и остановимся. Кстати, очень похож на корабль. Как кораблекрушение. Да. Окей, Поехали. приехали. Знаешь, Серик, здесь я хочу взять гитару. Ой, прям у тебя вдохновение пошло. Точно. Хочу взять гитару, попробовать что-то здесь сыграть. Может, вместе сыграем? Как захочешь. Пожалуйста. Вот так. Я, кстати, инструмент тоже захватил свой, музыкальный. Отлично. Давай споем для красивой матери природы. Красиво. Миллионы лет рассказывает о времени. We've been through some things together. Transient memories still to come. We found things to do in stormy weather. Long may you run. Long may you run. Long may you run. Although these changes have come, with the karma shining out in the sun, long may you run, long may you run, long may you run. Although these changes have come, with the karma shining out in the sun, long may you run. Волшебство музыки. Мы говорим, она в ветре, она в пещерах здесь, и в камнях, и мы слышим песню, и ветер, как твой духовой инструмент. Как он называется? Это духовой инструмент сабазга, казахский. И мне очень нравится, что ты сразу же сходу понял атмосферу этого места. Да, потому что мы все связаны. Мы связаны таинственным образом. Давай я тебе дальше покажу. Здесь есть еще красивые места, там дальше. Пойдем посмотрим. Казахская и западная музыка, соединенная. Отлично. Серик, местный музыкант. Да, в руках у него флейта, казахская флейта. Как она называется? Сыбызгы. Приятной прогулки. Спасибо. Второй день буквально я тебя знаю. И слушая твою музыку, я даже места, которые вроде бы мне знакомы, раскрываю вообще с другой стороны. Поэтому я думаю, вдохновение идет в обе стороны. И к
тебе и ко мне. Конечно. На самом деле я бы никогда бы не подумал, например, да, что сабазга, например, зазвучит совсем в другом звуке. Звуки вестерн, как ты говорил, как вестерн. Точно, точно. Джонни, это мой друг, музыкант. Он сюда приезжает и репетирует здесь. А, понятно. Здесь просто, видишь, очень хороший звук. А где его инструмент? У него инструмент гайда, дети. А, я и сам инструмент. А, он еще и певец? Давай ты послушаешь лучше. Окей. Пойдем. И где ты репетируешь? Смотри, здесь купол. Смотри, смотри. Подожди, надо встать сюда. Надо встать сюда, чтобы... О, это он? Как он так? Это как раз его инструмент. Это инструмент? Да, мы как раз хорошо используем в Казахстане это для ансамбля. А, звук здесь. Вот почему. У тебя получится? Не знаю. Надо попробовать. В каком ключе это? А здесь... Не обязательно, да? Да. Какую сможешь взять? Попробуй. Как-то так. Түсінді жүр, қай жақтан алады? Вот. Осылай істейікші? Okay, clear my throat. Yeah. That's right. Джонни, оно не здесь. Ее надо извлекать. А, это из легких, да? Да. Okay. О, Работает, да? Okay. вот. Сработало, да. Спасибо. Thank you. Спасибо. По-казахски рахмет. Да, по-казахски это будет рахмет. Попробуем что-нибудь вместе. Мы можем вообще поимпровизировать вместе с горловым пением. Yeah. Let's try something. A minor. Горловой. Еще раз, Джонни, еще раз. Горловое. Вот. Спасибо. Это Спасибо. было круто. Волшебно. Вдохновение подгоняло наших героев в путь. Пронзительные звуки сабызгы, гитары и горлового пения пронеслись по всему каньону и спустились вниз до реки.
stop a friend. Yeah, you call. But my name right out loud. I can hear above the clouds. But then my mom, the chorus. And I hear the listen to the pouring rain, to the rain. Listen to the pouring rain, to the rain. Oh, to the rain. Молодцы, ребята. Классно. Мне понравилось. Искупаемся? Ты хочешь купаться? Да, да. Давай гитару. Искупайся. Холодно же. Джонни, это казахские юрты. Это как раз-таки древний кочевой, скажем так, дом казахов. Строится из дерева, из ткани, вот, войлока. Первый раз их вижу. Точно. Я читал про них в интернете. Он легко собирается, он легко раскладывается, то есть все очень легко. Самое то, что нужно для кочевников. Точно. Поэтому здесь ты видишь... Люди-номады, да? Да, намад. А у них были эти деревянные полы? Они же стоят на траве. Да, но это, видишь, это специально уже современные варианты. Модерн. Современные добавки. Да, да, да. Джонни, тебе нужно будет нагнуться, потому что это домик для нас. Низкий вход. Вот она, казахская юрта. Здесь все по казахским традициям. Красиво. Вот сандак, вот бесек. Как называется это? Сандак. Сандак? Да, здесь хранятся самые ценные вещи. Он как сейф. Да, это сейф казахский. Это бесек, то есть это колыбелька. Для ребенка, да? For a child. Это чапан. Да, как на нем. Да, вот ты как раз увидел. Это женская уже одежда, камзол. Вот это шкура настоящая. Можешь потрогать, кстати. Настоящий волк, да? Это настоящий волк. Настоящий казахский волк из степи. Да, это настоящий казахский волк. Довольно большой. Кстати, он обитает в этих местах. Их много. Здесь? Серьезно? Да. Для гостей почетное место тюр. Тюр? Тюр – это самое почетное место для гостей. Ты должен сесть. Спасибо. Так мы показываем свое гостеприимство. Сейчас ты, кстати, попробуешь конское молоко. А, даже это? Кумыс. Молоко лошади, да? Да, я думаю, тебе понравится. Сейчас. Надо попробовать. Не привык сидеть на полу. Вот надо сидеть вот так у казах. Малдас хуру. Как? Вот смотри. Ноги скрещиваешь. О, я слишком толстый. Да тут так удобнее. Садись. Ну как? Намного лучше. Надо привыкнуть. Comfortable? Надо привыкнуть. Это поза лотоса. Йога, да. Во-во-во. Так лучше. Намного лучше. Давайте я вам наиграю что-нибудь, а вы подпевайте. Мне нравится она. Я слышал эту мелодию. Давай на гитаре тоже попробуем.
ғашықтың жарасы бітпейді іштегі ғашықтың жарасы. Красиво. Это объединение казахского и западного мира, братья. Красиво. Кумыс пришел. Халқымыз келді. Это лошадиное молоко, да? О, Спасибо большое. По-казахски скажу «рахмет». Wow. Oh, yeah? Ты что, это эликсир молодости. Его надо пить. Я уже чувствую, как 25 лет скинул. Еще? Давай еще одну. О, я стану совсем молодым. В любом случае, ты душой молодой. У тебя душа поет. После этого еще моложе стану. Как новорожденный. За вас. За твой молодой дух. И за твою музыку. Oh, mamma mia. Привет, мои дорогие друзья! Это был фантастический день. Чирынский каньон и магические звуки инструментов навеяли мне новую музыкальную идею. Завтра мы с моим другом Сериком отправимся в новое путешествие. It's just a song before I go, to whom it may concern. Traveling twice the speed of sound, it's easy to get burned. When the show was all over, we had to get back home. When she opened up the door, I had to be alone. She helps me with my suitcase, she stands before my eyes, driving me to the airport and to the friendly skies. Going through security, I held her for so long. She finally looked at me in love, and she was gone. Just a song before I go, a lesson to be learned. Traveling twice the speed of sound, it's easy to get burned.